Здравствуй, народ. В общем, купила себе такую палатку. Куб, стек один, одноместная трехслойка. В общем, кое-как я ее поставил. Фу. Жарко, если честно, и в этой шапке, и вообще. Палатка теплая, хорошая. Так вот поставился, забурился, все. Сейчас раскладываюсь. И будем рыбачить. Значит, наша цель найти рыбу какую-нибудь. Вот, а что из этого выйдет? Смотрим. Значит так, пробовал я ножи по мокрому льду, получилось 48 оборотов. Сейчас поставил на свой ледобор ножи по сухому льду, получилось 28. Вот, разница очевидная. Так что миф развеян. Так, ну сейчас я буду дальше раскладывать снасти и так далее. Смотрим, не переключаемся. Вот, наконец-то я расположился. Вот. Сейчас будем делать закормку. Лунок. Вот эти вот. Такая вкусняшка. Вот такая вот фидерная у меня еще осталась след. Еще вот такая вот. Так. Коробка с мормышками. Вот какая красота. Говорю в полголоса, так как много народу. Вот вообще. Просто тьма. Я думал, народу меньше. Оказалось, очень много. Все, что может выпасть из кармана. Прикладываю в другие карманы. Так, ладно. Рыбки не должны мерзнуть. Что у нас тут? Так, с чего начнем? Начнем с сыра. Универсальный. Нежнейший. Сейчас попробуем в этом пакете замешу. Аромат. Взял такую черпалку, здесь вырезал дырку. Будем черпать воду. Так как на холоде влага быстро испаряется, куда-то будет замерзать. Мы сильно ее переувлажним. Не, нормально. Просто не буду пачкать. Сейчас будем закармливать. Вот. Взял такую кормушку. Надеюсь, видно. Вот такая вот кормушечка. Вот это все дело. Так. Какая-то сторону. Ай-яй, много запахов высыпалось.
Ну тут сегодня прохладно. Вообще минус 15 у нас с бортом. Ну вот, в общем, попробую. Сейчас посмотрим, какая тут глубина. Что-то, однако, много. Все, опустилась. Вот все, я чувствую дно. Все, закормили. Да, вот чудик. Вытаскиваю, блин. Как первый раз, блин. Честное слово. Это 4 точно есть. Это вообще даже... Эй. Все, вот она. Наша кормушка пустая, чистая. О, есть. Кого-то тащу. Ха-ха, вот и первый живет. Вот она. Вот он. Такой вот красавчик мне попался. Ну все, с открытием сезона. Так, сейчас достанем ведро. Сейчас наложим жильца. Куда съелся? Куда? Сейчас мы... Ну вот руки уже рыбой пахнут. Вот. И живец. Вот он кто здесь, наверное, проказничал. Хватит пока воды. Так, теперь нам надо найти морковку. Капец. С леской. Так, вот все. Так, сделал. Так. Есть еще один. Раскочегали лунку. О, и на комбайн. О, пожалуйста. Отличненько. Вот, сейчас покажу этих двух разбойников. Вот, у меня такие красавчики два.
одинаковых. Будем ставить жердицу. Сейчас принесу овца. Это что ты? Первая установка жердицы. Время уже где-то часа 3-4. Так. Еще дна не коснулся. Руки мерзнут. Сколько там спускать-то? Так, все. Это так вот. Сейчас посыпем снегом. Так пойдет. Присыпем, чтобы не мерзло. Так. И будем ждать поклевки. Подмотаем. Все. О, уже поклевка. Видно? Ух ты! Ух ты! Ладно, будем отпускать. Вот такой вот шпрот. Сейчас я тебя отпущу, иди. Иди. Да не туда. Дурень. Вниз. О, замерзла. О, минус вот этих вот. То, что они замерзают. Сейчас будем оттаивать. О, поклевка. Поклевка, поклевка, поклевка. Не подсек.
это да. Придавил. Вот нашел я их. Отдай, отдай. Вот захлопнул говнюк. Отдай. Отдай, говорю. Козленыш. Отдай. Так. Все, без инструмента. Все, иди. Селедка. Килька. Не селедка. Вот. Нормально, опять поклевка. Все, нашел рыбу. Вполне удачное место. Вот сейчас стоит. О, опять поклевка. Ты посмотри, что. Вот ты. Давит. Посмотри, что. Ну, вообще приятно. Все, иди, дружбан. Так, есть. Оба! О, что-то покрупнее. Ох ты, кабаняка. Ой, что он такой какой-то стандартный. Иди пока сюда. Что я белунки закормил. О, поклевка. Ну, давай еще раз. Пару раз ударил кто-то. Во. Есть. Наш. Хе-хе-хе. Ух, как я его просек. Классно. Иди. Давай. Как не быть. Только поставил, опять поклевка. Да. Что-то покрупнее. Нет, такой же селедка. Да, нормально. Закормил прикормкой. И пошло дело на тело. Есть еще один. И, по-моему, сход, да, сошел. О, только опустил. Смотри, что. Вот тут ты, килька. О, выплюнул. Молодец, что выплюнул. Так, у меня закончилась флешка на 32 гигабайта. Не знаю, как так вышло. Быстро я еще тут. Не знаю, сколько буду торчать. Так, о, поклевочки. Ну, только что же дергал. Вот. Ага, вот он. Слез. Слетел. Я думал, сейчас лифтану его. А он сошел. О, вторая или третья рыбка за сегодня у меня сошла. Так. Что-то такое крупное долбасило.
Сейчас я только поставлю. Вот начал собираться и поклевки пошли. Как назло. Ну самое таких прикольных у меня дело не дошло. Я же говорю. Есть. О, это уже покрупнее. Шпротом. Иди сюда. Пока ведро иди. Потом я все равно вас отпущу. Братцы. Ну, как говорится, только опустил. Есть. Вот такой вот. Килька. Нет, шпрот. Шпрот. Давай, дуй. Есть. Yes, some has. Ух. Такой же крупненький. Ой-ой-ой, нифига ты заглотил. Для этого я и взял вот эту вот штуку. Блин. Ай, господи. Нифига ты заглотил. Дай мормышку, а. Хорошо. И будешь жить. Ни хрена себе. Вот ты заглотил, а. Так, вот он крючок. Вижу. О, все. Без болезней. Все, еще один. О. Наш. Ух ты. Тоже такой же. Как это. Стандартный. Вот пятый у меня в ведре. А так уже штук 15 выловил за сегодняшний день. Ладно, включусь на поклевки.